Ребятушки, всем привет-привет! Сегодня мы делаем расклад с вами на будущего по разделам. Да, кто уже смотрел, знает. Поэтому сейчас я долго мешать не буду. Я до съемок я перемешала все колоды. Поэтому будет просто, чтобы мы сразу начали с вами. На мужчину, да, на будущего нашего неминуемого, судьбоносного, настоящего. Тот, кто нужен нам. Мы его сейчас энергетически через расклад, через красное сердце притягиваем. Кто ты? Кто ты? Где ты? С кем ты? Что на сердце? О чем думаешь? О чем думаешь? Угу. Что на личном, если сейчас, в данный момент отношения, если есть, то расскажи, если нет, то, может быть, прошлое покажет. Но ненадолго, да, нам. Так, работа, финансы, денежный поток. Как мужчина вообще общается с финансовой стороной своей жизни, потому что это важно. Это очень важно. И ваша встреча, знакомство, как мы его узнаем и так далее. Мы здесь раскроем побольше. Я сделаю, да. Раскрою вам последний раздел. Прям колодой целый. Ну, не целый, а сколько нужно будет информации нам. Так, поехали, девчонки, мальчишки. Дальше. Кто ты? Где ты? С кем ты? Что на сердце? О чем думаешь? Что на личном? Есть ли отношения? Работа, финансы, карьерный рост и так далее. Ваша встреча, знакомство и ваша история, да? Как вы, где будет пересечение? Может быть, нам покажет прям знакомство. Место или... Ой, ну, вылетел прям. Вылетел. Я не могу. Когда вылетает одна карта, это обязательно, это очень важная карта. Кто ты, где ты, с кем ты, что на сердце, о чем думаешь, что на личном фронте, работа, финансы, почему-то перевернутая, вот интересно. И ваша встреча, знакомство и вся информация. Именно то, что связано с вами, девочки, да? Так. И это нам для... Это ассоциативные карты, я их раскрываю сама. Здесь нет никаких инструкций. Я вообще не вижу инструкции. Есть классика Таро, а все остальное идет экстрасенсорно. Идет изнутри видение. Кто ты, где ты, с кем ты, что на сердце, о чем думаешь, что на личном, работа, финансы, карьера и ваша встреча, да? Последние знаки вопроса, девочки, да? Сейчас я вам не полностью почему-то здесь видно вот так вот. Наше сердечко. Начинаем. Кто ты? Так, сразу показал семью. И что? Внешнее намерение и провал маятника. Это что значит? Так, у человека семья. Или была, или есть. Сразу говорю. Я ничего придумывать не собираюсь. Не надо, девочки, мне писать в комментариях о том, что зачем мы должны слушать о его бывшей. Ну, вот только видите, не слушайте, выключайте. Идите там, где вам будут рассказывать басни Крылова о том, что человек ждет только одну вас и больше никого не ждет.
У мужчины есть жизнь, прошлая жизнь, настоящая жизнь. Все мы люди, все мы имеем право ошибаться, у всех у нас есть провалы. Я не понимаю, вот как можно взрослые женщины, я же вижу возрастную категорию, 35-45 лет. Моя категория, я же смотрю, поменьше процент 25. Да, девчонки еще не замужние. Но даже вы не замужние, вы понимаете, девчонки 25 лет, например, мужчина может быть чуть вас старше, 27, 28. Поверьте мне, он уже мог быть женатым. Ну тогда ищите себе 18-летних. Ну, я не знаю, что вы с ними будете делать. Да? Это абсолютно неопытные парни, которые младше вас. И есть, конечно, очень умные, но ум это в другом направлен. Это может быть эрудированный мужчина, да, парень, знающий, с образованием, но жизненного опыта у него еще нет. Естественно, он себе будет искать девушку там, молодую. Или они как-то совместно будут. Так, все, я отвлеклась. Расскажи, это что такое? Успокойся, говорит. Печально мне, плачу. Успокойся, все. Было все, остался ни с чем. Связано это с моей семьей. Была счастливая семья, но сейчас ограничения. Правосудие показывает он. Правосудие показывает. С женщиной. И я сейчас решаю этот вопрос. Много думаю об этом. И так, здесь что-то неладное. Мы не будем глубоко копать по этому вопросу, потому что мужчина на вопрос, кто он, понимаете, он выдает мне сразу же свою супругу. Как мне раскрыли карты, бывшую, или он сейчас в процессе развода. Именно процесс идет. Его волнует это очень, провал маятника. Он говорит, слишком много глаз сейчас на эту историю, ситуацию. То есть не только они там решают эти все проблемы, а еще и меня это, говорит, бесит и волнует очень. Вот этот вот, он мне показывает, вот так, что ты мне показываешь? Вот этот механизм, который работал, он сломан. Он сломан. Давайте дальше смотреть. Я не понимаю, что он мне хочет передать. Где ты сейчас? Ты где? Что у тебя такое? Он в депрессухе. Мечтает, очень сильно мечтает, чтобы его душу спасли. Да, цель души его. Это спасение. Спасение в любви. Девочки, здесь какая-то неприятная история. Вообще неприятная. Мне не понравилось вот это. Вы, наверное, даже по голосу уже слышите, да? Вообще не понравилось. Он говорит о том, что меня спасет только новая встреча. Но я понимаю, что я очень медлю, потому что его там останавливают. И это вопросы не, знаете как, эти вопросы связаны не с ним, он не может их один решить. Вот. Он мне говорит, я не могу их один решить, я зависим от других людей. А цель моя, вот здесь корабль, мужчина стоит прямо на вот эта вышка, и на вышке там такое место для
забываю, как это место называется, девочки. И он прям видит путь. То есть он путь видит, да, путь своей души. Цель есть. Цель, вот, смотрите, две карты влюбленных. Смотрите, они прям похожи. Я вам сейчас покажу эту красоту. Вот как не любить Таро? Ну, не знаю я. Я обожаю. Вот. И он передает мне так это все. Так, хорошо, я тебя поняла. Мы сейчас его раскроем потом, позже, его проблему, потому что вот здесь прям, фу. Ой, с кем ты? Да, вот, все. Вот к бабке не ходи, да, к гадалке не ходи, а пришли все-таки ко мне. Он говорит, страшный суд, прошлое, и показывает королеву мечей, решает прям у кого-то из мужчин, из вас, у девчонок, когда вы познакомитесь с ним, он вам расскажет, естественно. Сейчас это проигрывается прям. Но он показывает больше прошлое. Шестерка чаш – это карта прошлого. Так, и что? Опять парус души у него. У него опять... Но здесь уже шторм сильный. По карте силы прям сильный. Ага. Он говорит, все, что было у меня, это все было внешнее проявление. Вот внешне был красивый, да, остров. А внутри, посмотрите, что. Вот что внутри. Чудовище морское, зубатое, с дырками, с энергетическими пробоинами. Он говорит, нашу, ну, мою жизнь, не нашу даже, а мою жизнь, все, что я строил, все это вот пробили энергетически, мое поле пробили, он мне передает. У меня сейчас шторм в душе. Просто бушует вот так вот все из-за этой ситуации с ней. Ну, вообще даже не с ней, а там семья была, потому что императрица и карта семьи. Он четко это передал. И он сейчас в этом варится. Он варится в этом в мыслях, а кто-то прям переживает это сейчас в реале. То есть, когда человек еще, возможно, не свободен, я имею в виду на бумаге, да, то, что отношений никаких с этой женщиной нет, это понятно, потому что он ассоциации видели, да, ассоциативную карту вообще какая интересная, как он показал, вообще круто вообще, да, молодец. Что у тебя на сердце, жизнь моя? Он показывает, вот смотрите, карта колесо фортуны. И мне очень не нравится, он передает, мне не нравится, что я в состоянии сейчас, когда я не могу ничего предпринять, действовать не могу, опечален, разбит. Ой, боже мой, просто какой-то тяжелый расклад, девочки. Энергетика вообще просто. Все, я поняла, он мне передает, что я вообще по-другому видел все. Я себе столько нафантазировал, я себе столько напридумывал. Вот он даже показывает в своей голове, а в итоге запутался. Я запутался. Мне нелегко. 15-го, да? Вот. Мне нелегко. Я в зависимостях. И я не хочу больше в них быть. Он хочет выйти из этого состояния. Но вот меня радует вот эта карта формирования образа, да, что у него вообще в целом мужчина такой, когда он мыслит очень позитивно, и он мир видит немножко по-другому. Он вообще такой фантазийный, может себе что-то представить. Что-то я вообще... Какая-то тяжесть пошла, не могу.
О чем думаешь? О конфликте он думает, об этом. Да, серьезная была причина, не была, или была у кого-то сейчас. Очень серьезная причина всей проблемы. Он ищет спасения у внешнего мира. У внешнего мира ищет спасения. Да, и от женщины. От женщины. Поддержка нужна. Ему нужна поддержка. Его никто не поддерживает сейчас. Все, говорит, иллюзии были. Все это было просто чушью. Просто внутри, передает мне, что я не могу. Предательство, обман или самообман, он мне передает, что это все, что я там жил раньше, да, это все самообманом каким-то было. И сейчас у него внутри сильные сражения с самим собой идут. Он мне передает, я как пацан, вообще я себя ощущаю, как будто я мальчик. Еще я там жил, а в итоге опять пришел к этому же статусу. И что? Ну, давай на личном. Ну, вот он вышел. Ну, вот он наш король жезлов, девочки. Ну, куда от него деть? Это он. Вы понимаете? Там же у нас же, я вам делаю на будущего, а у него сложная ситуация. Вот мне там девочки некоторые пишут, не многих, конечно, слава богу, но некоторых я блокирую, потому что иногда прям негатив пишут. Просто за что? Непонятно, абсолютно мне. Не верите в Таро? Так как вы здесь оказались? Вопрос. Вопрос. Знак вопроса. Как вы здесь оказались? А, Если таролог не устраивает, первые 5 минут сразу можно сделать вывод. Выключайте. Зачем писать негатив? Мне непонятно. Здесь идет реальная энергия. Энергию я чувствую. Я чувствую не просто я смотрю по картам, а я сейчас, например, говорить даже тяжело. Потому что если мы же все люди, мы должны, наверное, как-то друг друга понимать. И вы не думаете, что у мужчин что, у них сердца нет, души нет, что ли? Ой, Господи. Он что влить на личном? Тупик. Тупик на личном. Что на личном? Психует. Ну, он жезловый же. Естественно, нормально для него. Все опять заново, опять надо. Но он понимает, что это его учителя все, да, с кем он это все проходит. Работаю я. Я работаю, он говорит мне. Все. Перевернулся мой мир полностью. Перевернулся. Вот он опять ребенок, он показывает, он говорит, я опять в лодке один, и я маленький. Все заново начинать. Все заново. Все. Но я верю, я верю. Здесь карта такая, надо прикрыть, могут заблокировать. Работает и объясняет мне, что я понял, что это мой опыт, я научен. Да, вот одни пажи, вот просто здесь ребенок, здесь паж. Все, тупик. Тупик. На личном даже не спрашивай, он мне говорит, вообще. Даже не подходи. Я даже не хочу об этом говорить, он передает. Не хочу.
Так, что с работой, дорогой? И с работой, естественно, это, как правило, много сомнений в себе сейчас, поисков. Здесь вот 2 карты прям и говорят об этом, да, по иерофанту. Уходит в себя, ищет себя еще мужчина, потому что все вот у него сейчас все поехало, поплыло, и эта сфера, как только у мужчин в семейной жизни или в личной начинается проблема, это все очень сильно отражается на работе. Потом они, чтобы отвлечься, они начинают много пахать, и у них идет, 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 идет. Но есть мужики, у которых вообще без любимой женщины они вообще ничего не могут. Ничего, все, вот никак. Поэтому ему обязательно нужна эта поддержка, он мне об этом говорит. Очень много принятия решений, как каких-то по работе он мне показывает. Он мне показывает людей рядом, от которых он зависим. И он говорит, вот я среди них еще мальчишка, но я учусь у них, и они меня поддерживают. То есть это вот карта поддержки. И самое главное, я освободился. Он мне передает, я свободен. Вот там сзади пара, да, теневая, в тени стоит. И он говорит, все, вот все это просто вот уже небо, да. То есть, знаете, вот эта карта, кстати, мне сейчас пошла, все-таки он в процессе. Он в процессе. Он сейчас, у него прям пик вот этого всего, что происходит. Разрушение. И он говорит, я знаю, что я освобожусь, но все в руины превратится. Все в руины. И по работе он сильно, очень сильно волнуется. Здесь опять вышел рыцарь мечей. То есть он не сидит на месте, он двигается, причем стремительно, а, уверенно, но вот в статусе рыцаря пока, да, он работает над этим, над всем. Целеустремленный парень, ну, король жезлов, они другими короли не бывают эти. И вот его состояние. Но он приходит в себя, он анализирует очень много идет анализа, почему все так, для чего ему все это. У Бога просит помощи, у высших сил просит помощи, сам у себя, у своего внутреннего я, пытается его услышать. И у него это удается, и ему удастся. Ему удастся. Все будет. Здесь такая энергетика идет, у него прям наладится все. Но надо это сейчас пройти, прожить все это. Сложности эти жизненные. Пройти надо. Так, ребят, ваша встреча. И первая карта. Прям я не могу даже. Дорога. У некоторых в дороге. У кого-то, кто-то будет в дороге, приедет в какой-то пункт или в какое-то место и так далее. Будем развивать, можно развивать долго, и по-разному у всех будет история эта. Это, смотрите, две карты пути. Шестерка мечей и колесница. Две карты пути. Это будет какая-то компания или, в общем, это будет очень позитивная обстановка, такая, знаете, при этом спокойная. Не будет такой суеты какой-то, нет. Погони. Ага, так. Знаете что? Он вас будет как-то изучать. То есть он, когда вас увидит, мгм, и у него будет такое романтическое настроение очень.
И, знаете, включит свои... Он сейчас передает. Он говорит, что я когда встречу ее, во-первых, я тебя изучу. И ты даже это не поймешь, не увидишь. Во-вторых, я включу все свое обаяние, чары, жезлы свои подключит. И прямо будет проявляться в этой атмосфере, в которую вы попадете. А будет какая-то компания. Здесь идет вот тройка чаш, это, как правило, это праздник, застолье, какая-то тусовка, но не особо в большой компании, небольшое количество людей. Какой-то свой круг, но вы не будете знакомы. Знаете, так часто же обстоятельства складываются. Или это будет прям в дороге, или он после дороги приедет, или вы. То есть вот прям будет дорога какая-то. Вот здесь вот 2 карты об этом говорят. И очень будет проявляться. Это именно его посыл идет. Но мне так нравится по этой карте, как он вас будет видеть, описывать. Так интересно. Вы знаете, он у вас еще третий глаз увидит. Знаете, когда у женщины третий глаз? Он скажет, ну, ведьма. Сразу он мне передает, что я сразу же пойму, что это она. Вот он увидит и сразу поймет. Все. Ему не нужно будет никакое подтверждение. Он даже особо с вами разговаривать-то и не будет, и общаться. Вы будете, конечно, но в душе он уже для себя выбор сделает. Выбор, вот. Прям такой, знаете, основательный. И скажет вот так, и все, я решил. Это она. Это вот именно так будет проявляться. Да. Давайте еще посмотрим вот на этой колоде. Так, расскажи еще о себе. Например, давайте посмотрим какие-то черты его внешних данных. Что карта покажет? Покажите. Как вы его узнаете, как вы... Какие-то отличительные моменты, да? Может быть, какие-то сейчас будут мелочи. Такое тоже бывает. У мужчины часы, у мужчины детали одежды, детали туалета, да, его. Может быть, украшения у кого-то татуировки, что-то вот такого подобное. Давайте посмотрим. Мне просто даже интересно, как это нам карты покажут. Ну, сразу мне тяжело. Давай не будешь ныть, все, хватит ныть. Боже мой. Короче говоря, он говорит, она меня как узнает? Я буду холоден. Он мне передает холоден. Сразу предупреждаю. Тяжелый буду. Тяжелый в плане энергетики, естественно. Но здесь еще у кого-то мужчина тяжелый в прямом смысле. То есть большой. Большой, физически большой. Который много весит. И я не вижу его толстым, девчонки, сразу говорю. Это не толстый человек. Это просто очень крупный человек. Даже здесь. Может быть воздушного знака зодиака или огненного знака зодиака. Но больше идет огненного. Овен, стрелец или лев. Здесь вот даже лев у мужчины, да, сзади стоит. Мужчина может любить природу, обращать внимание на такие мелочи в природе, которые другой не обратит внимания. И он у нас не первый раз уже выходит, и у меня опять птицы идут. У меня уже там выходил мужчина, который обращает внимание на птиц. Страстный, он говорит, страстный, и женщина у меня, и вас показал. И я ищу королеву жезлов.
Вот для себя пару. Это его сейчас состояние. Это так, как вы его узнаете, да? В этой энергии он будет. И он мне говорит, пускай готовится. И мы, говорит, с ней просто будем такой парочкой, что никакие люди нам не нужны будут для того, чтобы праздник создать. Мы просто будем вдвоем с ней. И он, вот видите, здесь королева жезлов, это женщина, ведущая, она всегда рядом с жезловой черный кот. И она прям, он говорит, она будет просто, ух, девка. Вот, девчонки, пишите там в комментариях, кто у нас у меня такой здесь. Хотя я уверена, что почти все, наверное. Еще те. Вот жару, говорит, даст. Победительница. О, он про вас пошел. Победительница. Королева Пентакли станет моей супругой. Все. Он сразу, вот как я вам здесь сказала, он сразу решит. Он передает, что она сразу же станет для меня в моей душе, в моих мыслях, моей женой. Я ее выберу, потому что я по жизни победитель. Естественно, женщину я себе такую же выберу. Статную, денежную, ресурсную, да? Да, влюбленность сразу будет. И она, как вы его узнаете? Вы это просто почувствуете, он это покажет. И даже, может быть, не покажет это действиями, а сколько внутренняя энергия будет такая мощная от него идти, просто мощная. Да, он мне говорит, я не покажу. Нет, нет, нет. Я сдержу эмоции. Вот, я еще там в мыслях. Карты уже выложила, а в мыслях там. Говорю, а карты меня опережают. Он говорит, нет, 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 придержу. Буду из-за этого париться, да, что я не проявлюсь, буду волноваться, а вдруг, если я не покажу своих эмоций, она даже не обратит внимания, не почувствует меня. Мне кажется, что почувствует, зачем ты так говоришь. Блин, она сразу поймет, потому что я прям мечтала такой. Да, я прям мечтала такой. И мне будет так страшно. Мне будет казаться, что он не будет верить в это. И вот он на вас выбрал, видите, статус. Он говорит, а я для нее создан. Но он будет очень сильно переживать из-за того, что он будет думать, что это не вы, что он, может быть, сделал неправильный выбор, неправильно вас. То есть у него будут еще какие-то сомнения, какие-то внутренние самообманы. И вот это вот что-то опять рыба. Что рыба? Никогда здесь рыбу не видела. Здесь вдруг увидела. Видите, это человек, который во внешней среде обращает внимание на какие-то мелочи. То есть маленькая рыбка здесь, там стрекозка сидит. У меня пошли почему-то вот такие мелочи. И это не говорит о том, что он напрямую, да, это в прямом смысле, это он замечает там просто как, ой, рыба плывет. Нет. А мелочи просто, какой у вас браслет на руке, какое кольцо, какой там цвет лака. Если вы будете уже с ним вместе, он будет идти и вам говорить о каких-то вещах, которые, например, не замечает другой человек. Вот это его особенность. Я думаю, вы меня поняли, да? Что еще? Как еще тебя девочка узнает? Как? Я стану ее мужем законным. Как она меня узнает? Я император, ничего не знаю. Справедливый. Я справедливый. Но иногда грущу, будет тяжело с этим. Иногда могу уйти в грусть, печаль, депрессуху в какую-нибудь, сам в себя.
Но быстро выхожу из этого состояния, понимаю, что нельзя там задерживаться. И она сразу поймет, потому что она же верховная жрица, она все почувствует. Ей даже показывать не нужно будет. Я буду робок, он передает, я буду с ней робок, я буду стесняться тебя. Поэтому мужчина, кстати, внешность идет очень симпатичная мне. Приятный, просто приятный человек. Вот даже вам захочется с ним рядом посидеть, даже если будете напротив сидеть или вообще пора в разных плоскостях, да, то вам так захочется к нему вот подсесть. Еще приятная будет у него кофта или кашемир, или какой-то такой тонкая-тонкая шерсть, что-то такое. И знаете, у меня запах пошел. Как я люблю, когда у меня такое появляется. Знаете, какой запах? Сейчас скажу. Только-только постиранные вещи. И такой дорогой порошок или средство для стирки, или с добавлением какого-то кондиционера, знаете, и это такой дорогой будет запах, но тонкий-тонкий. Вот когда хорошо высохла вещь, да, но остается такой тонкий аромат, у него даже не будет сильно туалетной воды. Будет именно вот такой запах свежести, идти от чистой одежды, вот. Вот у меня сейчас пошло, я даже не смотрю на карты, я смотрю прямо, и у меня потому что этот запах почему-то ко мне пришел. Вот это да. Ну и просто мы с ней соединимся, потому что оба целеустремленные, влюбимся. Он мне говорит, у нас, ой, вообще, он говорит, как дети просто. Будет сразу прям, когда люди вот так пересекаются глазами и сразу понимают все. Ну все, ну здесь уже ничего. Вот, девочки, судьбоносная будет встреча. По солнцу вообще даже не буду дальше продолжать, потому что окончание прекрасное. Двойка чаши солнца, да, и пажик это, он передает, он говорит, я вообще как пацан втюхаюсь. И буду от этого получать истинное удовольствие, счастье, как вот эта девушка. Он говорит, я наконец-то будет свежий воздух, и я по-настоящему буду чувствовать. И сразу передает у меня все печали, все мои проблемы, вот эти вот, они все уйдут на второй план. Ой, я в потоке была, только вот сейчас вышла. Прям все, я закончила, больше нет слов, потому что классно. Вся свеча у меня пролилась, кто видит. Да, вот там, смотрите, реки любви, как я их называю. Все, девочки, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Спасибо большое за комментарии. Спасибо большое за донаты. Спасибо за лайки, за отзывы, за ваши истории. Я все читаю по возможности. Если что-то не успеваю, я все равно найду время. И потом постепенно все я отмечаю лайком и классом. Поэтому большие-большие вам в ответ благодарности от меня. Еще в описании видео будет ссылка на телеграм-канал. Подписывайтесь, там мини-расклады у меня с текстовым оформлением расклада, распечатыванием, да, и аудио буду записывать, но не всегда. Редко, почти я сейчас не записываю, но в процессе будет голос. Разные статьи интересные. Все это, естественно, про отношения, про личную жизнь, про взаимоотношения с мужчиной и так далее. Поэтому присоединяйтесь, нас там пока мало, мы только начинаем. Но там информация о новых раскладах. И, девочки, я буду иногда писать, какие темы вас интересуют.
я бы с удовольствием почитала, что вас беспокоит, потому что публика разная. Естественно, я буду выбирать ту тему, кто заявит в большинстве, да. Поэтому мне было бы очень приятно, и я бы знала, какая аудитория у меня. Как-то хочется немножко ближе с вами становиться и понимать, о чем думаете вы, чтобы с вами воссоединиться. Хотя я чувствую уже энергия, это пошла, но хочется ближе, вот энергетический обмен, чтобы получать от вас. Я думаю, вы меня поняли. Все, всем спасибо. По личным раскладам смотрите в шапке профиля мой номер телефона и просто пишите в WhatsApp. Я всю информацию скидываю, кому нужна будет помощь, обязательно с удовольствием помогу. И еще открываю свой второй канал YouTube. Там будет тема бизнес-раскладов, да, «Бизнес-таро» называться будет канал, и мы будем там раскрывать с вами ваш потенциал в карьерный рост, бизнес-развитие, денежные потоки, да, и так далее. То есть все, что связано с вашей реализацией в карьере, с вашей профессиональной деятельностью, у кого-то в творческой, кто хочет из хобби своего творческого дела сделать бизнес и зарабатывать еще и на этом деньги. А это самое, что ни на есть крутое, когда ты занимаешься любимым делом, что тебе нравится, и еще и получаешь за это материальное вознаграждение. Это просто замечательно. Поэтому подписываемся на канал. Он еще в разработке у меня. Как только будут первые видео, я скину ссылку. Присоединяйтесь, подписывайтесь и смотрите с удовольствием. Всем пока-пока. Поцеловала, обняла, ваша Луиза.